Я в детстве покушал с ножа и сделался злым и коварным, и вот подбираюсь, дрожа, по парку к поэтам бездарным. В руке у меня молоток, мозгу Евтушенко и Пушкин. Безжалостен я и жесток, как битцевский изверг Пичужкин. Гуляет бездарный поэт по парку и глухо долдонит про то, что он тоже поэт, и просто покуда не понят, про то, что на подкуп газет он денег довольно потратил, и тупо глядит ему вслед, прервав свои действия дятел. Я дятлу улыбку пошлю, не бойся, пернатый приятель, в газетах я сам прогремлю получше, чем этот мечтатель. И помни, что я не маньяк, а правды воинственный вестник. Я бьюсь за поэзию так, как бьются Дементьев и Резник. Увидишь, как я молотком по темечку тюкну паскуду и выстрою над мертвяком из листьев огромную груду. И в скорости паспортный стол пропажу поэта оформит. Пусть русской поэзии ствол лишь истинных гениев кормит.